You ready, Shadow? All set. Let's finish this. Остров, на котором я родился. Здесь было все. Песчаные пляжи, бурные водопады, рампы с кольцами в свободном доступе. Я никогда не торопился на школьный автобус, ведь я могу пересечь весь город меньше, чем за 2 секунды. Да и школы у нас не было. Вот-вот не остров, а мечта. Я родился с супер-экстра-ординарной силой, которую мне велели держать в тайне. Но, как любой ребенок, я делал все наоборот. Это бабушка Длинный Коготь. Она обо мне заботилась. Ну, типа Оби-Ван Кеноби, только с клювом и охотится на мышей. Ох, Соник, тебя мог кто-нибудь заметить. Никто меня не видел. Я очень быстрый. И я принес тебе подарок. На пол! Когда обладаешь великой силой, жди в гости плохишей, желающих ее заполучить. И я привел их к нам домой. Слушай внимательно, Соник. Силы, равной твоей, нет ни у кого. Всегда найдется желающий захватить тебя и подчинить своей воле. Единственный способ уцелеть — это спрятаться. В дальнем краю вселенной есть мир, где ты будешь в безопасности. Я не хочу туда без тебя. Ты должен. Эти кольца — твои незаменимые помощники. Если тебя обнаружат, используй их. Беги и никогда не останавливайся. Беги же! Длинный коготь! Прощай, судьба. Я и правда одинок. Совсем-совсем одинок. Навсегда. Да кто заметит гигантский синий взрыв, правда? Дать тебе один гениальный совет. Не беги. От этого будет только больнее.
и для суставов вредно, это доказано. Ладно, работник, хочешь погонять? Давай погоняй. Ладно, тогда по-плохому. Здесь, между прочим, нельзя налево. Не хочу показаться бестактным, но надо бы принести лед, чтобы сохранить тело. Да это всего лишь глупый маленький пришелец. Ему здесь не место! Этот пришелец знал, что значит быть человеком лучше, чем ты. Его звали Соник. Земля стала ему родным домом, а он мне другом. У тебя есть то, что принадлежит мне. Это моя сила. И я не буду использовать ее, чтобы убегать. Пусть она защитит моих друзей. Работник, землю покину не я, а ты, сэр Пончик.